Диплодоки. Диплодок или двойной отросток — это, пожалуй, самый длинный динозавр позднеюрского и раннего мелового периода. По расчетам ученых, растительноядный диплодок жил на Земле 150 миллионов лет назад. Этот ящер был хорошо изучен по почти полному ископаемому скелету из почти 30 метров длины животного. Большая часть приходилась на шею, хвост, а 5/6 длины всего тела. Однако вес животного не был большим, так как прочные позвонки его были полыми, заполненными сообщающимися воздушными мешками. Так же, как и другой вид травоядных динозавров, брахиозавр, диплодок передвигался на 4 ногах, и его задние конечности были значительно выше передних. Мускулатура спины диплодока была очень сильно развита, что позволяло ему вставать на задние лапы, питаясь верхними, более нежными листьями деревьев. Диплодоки жили в озерах и других водоемах, а на суше выбирались, чтобы полакомиться нежными побегами деревьев, хвоей, шишками, а также отложить яйца. Как у других травоядных гигантов, мозг диплодока был очень маленького размера с расположенными сверху ноздрями. По некоторым оценкам он был размером с куриное яйцо, однако на теле животного имелся центр, контролирующий движение задней части тела. Голова ящера соединялась с шеей под углом. Длинный хвост заканчивался своеобразным хвостом, чем животное пользовалось для защиты от нападения. Зубы диплодока росли так, чтобы было удобно срывать разнообразную растительную пищу, а именно располагались с наклоном вперед. Палеонтологам, производившим раскопки в районе Чанги, в провинции Ксиньян на северо-западе Китая, удалось найти неповрежденный череп диплодока. Были обнаружены ископаемые останки, которые в Азии еще никогда не находили. Причем первооткрывателем исторической находки был китайский фермер. В 2004 году, в апреле месяце, он нашел странный предмет, похожий на камень коричневого цвета. Этот человек догадался обратиться к ученым-палеонтологам, когда понял, что перед ним часть останков невероятно огромного животного. Национальный канал Китая CCTV 25 августа 2006 года проводил прямую трансляцию с места раскопок в связи с тем, что там были сделаны несколько удивительных научных открытий. Вместе с тем, в Китае были обнаружены целых 8 скелетов растительноядных земноводов, которые жили на нашей планете 160 миллионов лет назад, в середине Юры. В основном ученым удавалось найти одиночные скелеты доисторических животных. Поэтому находка, сделанная в Китае, является редкой и представляет огромный интерес для ученых. Эти кости были найдены в местечке Ленгу на территории 3000 квадратных метров. Ученые нашли огромный позвонок 1,1 метра и лежащий рядами 28 зубов динозавров. Исследователи уверены, что это части скелета диплодоков, хотя ранее их находили в других местах в Танзании, в Аргентине, а также в Северной Америке. Многие ученые считают, что в древности такие континенты, как Азия, Африка, Америка, представляли собой единый материк, поэтому ископаемые скелеты диплодоков сейчас находят в разных частях света. Древние зауроpoды были самыми большими животными юрского периода. Многие из них достигали высоту 40 и более метров и весили почти 100 тонн.